Всем привет! С вами компания Curve, и сегодня я вам сделаю обзор на вентилятор Curve для котла Фероль. Подходит он на модель Arena 24F 38 Вт. Сделан он под оригинальный вентилятор, но при этом гораздо дешевле. Ну а если брать оптом, то вообще выгодно получается. Вы же помните, да? У него низкий уровень шума, как на премиальных котлах Bosch. Обмотка защищена от пыли и плавающий подшипник с увеличенным ресурсом и с меньшим шумом при вращении. Также у нас действует гарантия 6 месяцев на нашу продукцию и на этот вентилятор в том числе. И бесплатная доставка на все товары при подписке на наш телеграм-канал.